Аленочка, ты очень любишь масло? Да. Это что у тебя, как мороженка, что ли? Ой, мама. Смотри, чего, как Алена ест масло. Алена, а ты какое любишь масло? Ой. Любинское? Да. Да? Да. Любинское масло любишь? Да. Оно самое вкусное? Да. Кислинка? Да. Солененькое немножко? М-м. Нет, сладкое? Да. Да? Да. А текстура нежная, Алена? Да. А комочки есть там? Ален, комочки там есть в масле? Да. Есть? Нет. Ой, как вкусно!